Привет-привет, друзья! Давайте сегодня почитаем, переведем и запомним некоторые классные фразы из милой сказочки, такой истории, как черепашка искала свой домик. Эта книга была написана талантливыми авторами, которые разрешают использовать ее нам, как нам угодно, безвозмездно. Я ссылочку в описании на авторов обязательно укажу. Здесь один у нас такой нюансик есть маленький, что эта книжечка в электронном виде, она широкая, очень широкая. И никак ее сузить я не могу, поэтому, если вы обратили внимание, то получается наш экранчик с вами, он тоже широкий, но невысокий. Ну, ничего тут не сделаешь. Зато интересная сказочка с большим количеством классных новых словечек во фразах. Она подойдет как деткам, чтобы улучшать свой английский, так и начинающим взрослым. Итак, мы сейчас будем читать. Я буду читать, так не спеша. И вы за мной читайте. Затем мы с вами переведем, а затем еще и поотрабатываем немножко, поповторяем некоторые интересные фразы. Ну что, давайте начинать читать. Вот отсюда мы начинаем. One day. Окей. Итак, помните, чтобы классно улучшался английский, нужно не просто смотреть, вот, или вообще не смотреть, а читать вместе со мной, хотя бы шепотом. Окей, поехали. One day, Tortoise was walking through the veld. He was searching and searching. He gazed into the distance and squinted at the grass. Are you looking for something? Snail asked. Yes, I'm looking for my house. Have you seen it? No, I haven't. But I'll help you look. Snail climbed onto Tortoise's shell. Tortoise walked on with Snail on his back. They looked and looked, but there was no sign of a house. Are you looking for something? Asked Sparrow. Yes, we're looking for Tortoise's house. Have you seen it? No, I haven't, but I'll help you look. Sparrow flapped his wings and whizzed away. You're going too fast, called Tortoise. All right, then I'll hop on too. Tortoise walked on with Snail and Sparrow perched on his shell. They looked and looked, but there was no sign of a house. Are you looking for something? Asked Lady Bird. Yes, we're looking for Tortoise's house. Have you seen it? No. I haven't, but I'll help you look. Lady Bird hopped onto Tortoise's shell. Tortoise walked on with Snail and Sparrow and Lady Bird sitting on his back. They looked and looked, but there was no sign of a house. A breeze started to blow. Are you looking for something? Asked Mouse. Yes, Mouse, I'm looking for my house. Have you seen it? No, I haven't, but I'll help you look. Mouse jumped onto Tortoise's back. Tortoise walked on with Snail and Sparrow and Ladybird and Mouse on his back. They looked and looked, but there was no sign of a house. The wind swept the leaves off the ground and swirled them around Tortoise. The wind got stronger and stronger. The sky turned dark. Oh, where is my house? Tortoise sighed. Thunder roared in the hills. Lightning flashed in the distance. Drip, drip came the rain.
Oh, where is Tortoise's house? Asked Snail and Sparrow and Ladybird and Mouse. The wind whirled and whipped and blew Snail and Sparrow and Ladybird and Mouse right off Tortoise's back. Eek! Squeaked Tortoise with a fright, and he shrank back into his shell. It was warm and cozy inside. Oh, here is my house. Oh, here is Tortoise's house. Ну вот, такой у нас хэппи-энд. Черепашка нашла свой домик, который оказался ее панцирь, и все зверюшки уютно там спрятались от дождя и ветра. Даже мышка вот веночек свой не потеряла. Прекрасно. Давайте теперь переведем, что у нас тут говорится. Ну, я думаю, что многие из вас, вы и так поняли, о чем тут говорится, да? Потому что вот название. Tortoise finds his home. Черепашка находит свой домик. Вот у них очень часто бывает в английском, что мы говорим черепашка, она, да? А вот у них, значит, черепашка, он, черепах. Ну, вот так вот, мужского рода. Ну, поэтому мы иногда будем говорить черепашка, если, да, вроде она, но вообще-то, видите, вот his, его, черепах находит его домик. Прикольно, да? Пусть у нас будет черепах. Помните, что вот птичка у нас была в прошлом выпуске, bird. Мы говорим птичка, она, да, женского рода. А вот в английском bird изначально, вот обычно он, he, такой птиц, большой птиц. Так, ну что, начинаем. One day, однажды, типа одним днем. Да, я всегда повторяю, что я перевожу специально как можно ближе к английскому. То есть вот одним днем, ну не говорят тогда на русском. Но я хочу, чтобы вы чувствовали, как оно в английском, понимаете? Ну, все-таки есть разница между однажды, но тут-то написано one day, да, один день. То есть чтобы вы чувствовали, что вот в один день, а не однажды. В один день черепаха was walking. Шла, как бы ходила through, сквозь, там, по полю. Такое интересное слово felt или welt, редкое слово в английском. Это такая равнина в Африке. Ну, авторы, видимо, из Африки, ну вот они. Видите, он, то есть он, черепах, искал и искал. Значит, нет, давайте будет, пусть будет она все-таки, да, то как-то, ну, непривычно. Но помните, что he — это он, а мы говорим она. Ладно. Он всматривался, как бы глазел, всматривался вдаль. Такую в дистанцию, смотрите, всматривался в дистанцию вдаль. И прищуривался, и смотрел, прищуриваясь в травку. At the grass. Squint. Так, смотреть, прищурившись. Или просто прищуриваться, как солнышко вроде, когда светит в глаза. Are you looking for something? Ты ищешь что-то? Улитка спросила. Я уверен, что у них и улитка он. Ну ладно. Улитка спросила. Да, я ищу мой домик. I'm looking for my house. Ты видел его? Have you seen it? No, I haven't. Да нет, не видел. But I'll help you look. Но я помогу тебе искать. I'll help you look. Улитка climbed, залезла, забралась на черепахин панцирь. Shell — это панцирь, ракушка, гильза, в пуле, все, что укрывает. Shell. У нас в данном случае панцирь. Черепашка пошла дальше. Walked on. С улиткой на его, на своей спине. Back. Спинка. Они смотрели и смотрели. Можно сказать, искали и искали. Но не было никакого знака дома. То есть не было никакого и признака дома. No sign. Никакого признака. Are you looking for something? Asked Sparrow. Вы ищете что-то? Спросил воробей. Да, мы ищем черепашкин дом. Ты видел его? No, I haven't. Да нет, не видел. But I help you look. Но я помогу вам искать. Воробушек
как бы хлопнул своими, взмахнул и хлопнул одним словом fap своими крылышками и whizzed away, упорхнул. Whizz. Такой звук, когда что-то быстро проносится сквозь воздух, как пуля, да, или что-то вот кнут, когда whizz and whizzed away и упорхнул. You're going too fast. Да ты же движешься слишком быстро. Позвала черепаха. Хорошо, all right. Тогда я hop on, запрыгну тоже. В смысле на тебя. Hop on. Черепашка пошла дальше с улиткой и воробушком. Perched, усевшимися. Как птичка садится на ветку, когда или на какой-то столбик. Perched, вот так раз уселся. Усевшимися на его панцирь. Они смотрели и смотрели, то есть искали и искали, но не было никакого знака дома. «Вы ищете что-то?» – спросила божья коровка. «Да, мы ищем черепашкин дом. Ты видел его или видела его?» «Нет, я не видела, но я помогу вам искать». Божья коровка запрыгнула на черепашкин панцирь. Черепашка walked on, пошла дальше с улиткой, воробушком и божьей коровкой, сидящими sitting на его спине. Они смотрели и смотрели, но не было никакого знака дома. Breeze, то есть легкий ветерок, начал дуть. Started to blow. «Вы ищете что-то?» – спросила мышка. «Да, мышка, я ищу мой домик. Ты видела его?» «Have you seen it?» «Нет, не видела, но я помогу вам искать». Мышка запрыгнула на черепашкину спину. Черепашка шла дальше, walked on, с улиткой и воробушком, и божьей коровкой, и мышкой на его спине. То есть на своей спине. Мышка все боится потерять свой веночек. Они шли, они смотрели и смотрели, но не было никакого знака домика. Ветер, the wind, swept the leaves off the ground, как сметал листья, листочки с земли. And swirl them around. И кружил их вокруг черепахи. То есть ветер уже подымался, усиливался. The wind got stronger and stronger. Ветер становился сильнее и сильнее. The sky turned dark. Небо стало, turned, в данном случае, стало темным. Dark. О, где же мой домик? Черепаха вздохнула. Sighed. Thunder, гром, ревел в холмах. Ну, то есть, как, вот там где-то за холмами. Ну, а написано как бы в холмах, так красиво. Молния, lightning, flashed, сверкала in the distance, вдалеке, как бы в дистанции. Видите, они так говорят, вдалеке. Drip, drip, cup, cup, пошел дождик. Ну, пришел дождик. В общем, cup, cup. О, где же черепашкин домик? Спросили улитка и воробушек, и божья коровка, и мышка. The wind whirled, ветер кружил, and whipped, и хлестал, and blew, и сдул, blew, всех вот этих товарищей, right off, прямо со спины черепашки, сдул их, blew off, вот, мышка потеряла веночек, ик, ой, Squeak tortoise, пропищала черепашка с испуга, with a fright, с испуга. И она, ну а у нас написано он, shrank back, как вам сказать, уменьшился в свой панцирь. То есть shrank, вот ужиматься, уменьшаться, как говорят, скукоживаться. Да вот он раз и уменьшился, ну не сморщился, ну в общем уменьшился он, раз и уменьшился в свой панцирь. Shrink, shrank, shrunk. It was warm and cozy inside. Было тепло и уютно внутри. О, вот же мой домик. Here is my house. Oh, here is Tortoise's house.
О, вот черепашкин домик. И всем хорошо. И тепло, и уютно. Ну вот черепаха, видите, даже голову высовывает, не боится дождика, ну, чтобы друзей, чтобы убедиться, что друзьям тут хорошо, даже вот голову намочила. Окей, возвращаемся назад. И давайте теперь некоторые фразы, ну, по крайней мере, большинство, я думаю, мы поповторяем вместе с вами. Я на русском сначала говорю языке, да? А потом на английском. И вы за мной повторяете пару раз, 2-3 разика на английском. Это очень важно. Эти фразы будут вам запоминаться без особых усилий с нашей с вами стороны. Так. Ну, например. Он искал и искал. He was searching and searching. He was searching and searching. И вы тоже. He was searching and searching. One day. Однажды. One day. One day. Черепашка шла сквозь такое поле, по равнине. Tortoise was walking through the veldt. Tortoise was walking through the veldt. Through the veldt. Он всматривался вдаль. He gazed into the distance. He gazed into the distance. He gazed into the distance. И смотрел, прищурившись в травку. And squinted at the grass. And squinted at the grass. And squinted at the grass. Ты ищешь что-то? Are you looking for something? Are you looking for something? Are you looking for something? Спросила улитка. Snail asked. Snail asked. Snail asked. Да, я ищу мой домик. Yes, I'm looking for my house. Yes, I'm looking for my house. Yes, I'm looking for my house. Ты видел его? Have you seen it? Have you seen it? Have you seen it? Нет. Типа не видел. No, I haven't. No, I haven't. No, I haven't. Но я помогу тебе искать. But I'll help you look. But I'll help you look. But I'll help you look. Улитка вскарабкалась, залезла на черепашкин панцирь. Snail climbed onto tortoise's shell. Snail climbed onto tortoise's shell. Snail climbed onto tortoise's shell. Черепашка пошла дальше с улиткой на спине. Tortoise walked on with snail on his back. Tortoise walked on with snail on his back. Tortoise walked on with snail on his back. Они смотрели и смотрели. They looked and looked. They looked and looked. They looked and looked. Но не было никакого знака, признака домика. There was no sign of a house.
There was no sign of a house. There was no sign of a house. Ну, здесь у нас повторяется, мы каждый раз не будем повторять, чтобы очень уж не растягивать. Ну, давайте вот это повторим. Это такая красивая фраза. Ты ищешь что-то? Are you looking for something? Are you looking for something? Are you looking for something? Воробушек взмахнул и хлопнул своими крылышками. Sparrow flapped his wings. Sparrow flapped his wings. Sparrow flapped his wings. И упорхнул. And whizzed away. And whizzed away. And whizzed away. Ты движешься слишком быстро. Движешься, going. Он, воробушек же, летит. То есть не идешь, ну и тут написано не летишь, а вот go — это все, что значит двигаться. Ты движешься слишком быстро. You're going too fast. You're going too fast. You're going too fast. Улитка и воробушек уселись, или усевшиеся, на его панцирь. Snail and sparrow perched on his shell. Snail and sparrow perched on his shell. Snail and sparrow perched on his shell. Мы ищем черепашкин домик. Ну, мы с вами надо поповторяем тогда. We're looking for tortoise's house. We're looking for tortoise's house. We're looking for tortoise's house. Божья коровка запрыгнула на черепашкин панцирь. Ladybird hopped onto tortoise's shell. Ladybird hopped onto tortoise's shell. Ladybird hopped onto tortoise's shell. Бриз начал дуть. То есть легкий ветерок начал дуть. A breeze started to blow. A breeze started to blow. A breeze started to blow. Я помогу вам искать. I'll help you look. I'll help you look. I'll help you look. Ветер сметал листочки с земли. The wind swept the leaves off the ground. The wind swept the leaves off the ground. The wind swept the leaves off the ground. И кружил их вокруг черепашки. And swirl them around tortoise. And swirl them around tortoise. And swirl them around tortoise. Ветер становился сильнее и сильнее.
The wind got stronger and stronger. The wind got stronger and stronger. The wind got stronger and stronger. Небо становилось темным или стало темным. The sky turned dark. The sky turned dark. The sky turned dark. Гром ревел в холмах. Thunder roared in the hills. Thunder roared in the hills. Thunder roared in the hills. Молния сверкала вдалеке. Lightning flashed in the distance. Lightning flashed in the distance. Lightning flashed in the distance. Кап, кап, пошел дождик. Drip, drip, came the rain. Drip, drip, came the rain. Drip, drip, came the rain. Ветер кружил и хлестал. The wind whirled and whipped. The wind whirled and whipped. The wind whirled and whipped. Eek! Squeaked the tortoise with a fright. Ой! Пропищал черепашка с испуга. Eek! Squeaked tortoise with a fright. Eek! Squeaked tortoise with a fright. Eek! Squeaked tortoise with a fright. И он ужался назад в свой панцирь. And he shrank back into his shell. And he shrank back into his shell. And he shrank back into his shell. Было тепло и уютно внутри. It was warm and cozy inside. It was warm and cozy inside. It was warm and cozy inside. О, вот мой домик. Oh, here is my house. Oh, here is my house. Oh, here is my house. О, вот черепашкин домик. Oh, here is tortoise's house. Oh, here is tortoise's house. Oh, here is tortoise's house. Ну вот, все спасены. Я вам рекомендую, если вы хотите очень хорошо запомнить эти все фразочки, пожалуйста, посмотрите это видео несколько раз и, самое главное, поповторяйте за мной. Если мы участвуем в чем-то, то мы запоминаем в 10 раз лучше то, что там происходило. Попробуйте это. Вы убедитесь. То есть, главное, не лениться. Иначе можно всю жизнь смотреть всякие видео про английский, и толку будет как с козлика молочка. Окей. Я вам, друзья, желаю красивого английского и деткам, и взрослым. Поставьте мне лайк, подписывайтесь на канал.
Поделитесь этим видео с друзьями. Я вас люблю. Встретимся в следующем видео.